пытаются его спасти. И это самое интересное архитектурное здание Украины, Дом Руса. И Гимит вся эта банда ждет, чтобы он упал, чтобы был другой. Они просто дикари, это просто вандерлоги, которые захватили одежду. Мы приехали, в тот день символично они подожгли его очень серьезно. То есть они реально что хотят, они... Это такого масштаба здания в Украине другого не знаю, такого класса. Это самое классное здание в Одессе. И просто Тарпан вместе с Тулханом, вместе с этой бандой хотят вот это место для застройки. А дома это восстанавливается, нет смысла, потому что где там их, его сохранили только их соседи, две бабушки, которые просто тушат, тушат его там бедрами, там, тем, что просто... Чтобы, и они, у них ночное дежурство, чтобы никто не почувствовал. И все равно подошли. города Они реально это люди, которые. Я это, это прямая, это прямая Трухана. Это тот же человек, который разрушит дачу уничтожил. И тот же человек, это Труханов и его банда, Галантерин, вместе с Тарпаном, они хотят уничтожить дом Руссо. Все в Одессе это знают. Надо быть.